Ну, вот такой ужин я сегодня приготовил. Бутерброды с куриным салатом, а также каша здоровья. Или каша с геркулесом, или с овсяными хлопьями. А если вы желаете узнать, как это сделал, оставайтесь на моем канале, я все покажу. Всем приветик! Добро пожаловать на мой канал, добро пожаловать на мою кухню. Время готовить, сегодня будет немножко необычный ужин. А именно я решил сделать куриный салат, который я заверну в эти лепешки. И в таком виде можно подать. И к этому я решил сделать совсем необычное блюдо. Ну как необычное? Кашу. Я любитель каш. И так получилось, что одну кашу я давно вообще не делал. И это каша ностальгия по детству, когда я еще в садик ходил. Нам там давали кашу здоровья. А эта каша делается на геркулесе или овсяных хлопьях и заваривается на соке или на пюре. Можно пользоваться любые фрукты или ягоды для этой каши. И это обалденно вкусно. И вот я решил сегодня эту кашу сделать и вам показать, как и что я буду делать. Так получилось, что у нас соки продаются здесь, в Англии, но они очень дорогие, если натуральные соки. А не натуральные соки, у нас Англия сошла с ума. Как 2 года назад у нас приняли закон о сахаре. Все соки или сиропы без сахара, но с добавлением сахарозаменителей, то, что мне нравится. И я решил сделать яблочное пюре сам, потому что у меня дома оказались яблоки, и на этом сварить эту кашу. А что время терять, пойдемте покажу, что и как я буду делать. Может быть, вы такого раньше не делали, может быть, я вам подкину идею сделать то же самое, почему бы и нет. Итак, для куриного салата я уже пожарил курицу в аэрогриле. Я не стал показывать, как я это делаю, только что я сейчас вытащил с аэрогриля, и пускай остывает. Мариновал просто перец, соль, немножко масла и добавки для курицы. И это пережарил, пускай теперь остывает. Тут у меня 2 яйца для этого салата будет. А сейчас мы займемся делать пюре для нашей каши. Как вы видите, у меня есть яблоки. Я сейчас в первую очередь 4 яблока вымою, вычищу и отделим от сердцевины. Потому что яблоки хорошие, большие, но посмотрел, что начинают портиться. И выпекать ничего из этих яблок не захотел. В первую очередь сейчас мы сделаем пюре из свежих яблок. И тогда я вам покажу, что дальше делать. Если вы делаете эту кашу на яблочном соке или пюре, то можно добавить корицу тоже. Но я корицу для этого... Для меня корица хорошо идет на выпечку, а так в такой каше я не хочу. Так, я, наверное, все яблоки израсходую здесь. У нас как закон о сахаре приняли, так все с ума сошли. Везде только сахарозаменители теперь добавляют. Я помню, когда у нас закон этот приняли, налоговый на сахар. Так, я помню, по-моему, через неделю мы пошли в Макдональдс или Бургер Кинг здесь. И все напитки были диетические. Я тогда немножко поспорил с продавцом там или с менеджером, кто-то, я говорю, это дело каждого, если хотите сахарозаменители или сахар, что вы все равно должны оставить выбор для людей, а не так, что вы решили все заменить нас диетически. И потом смотрю, вот уже через какое-то время, уже 2 года или 3 года, это еще было до эпидемии коронавируса, так смотрю, опять появились напитки с сахаром. И когда ходим в ресторан, там всегда еще спрашиваем, смотрите, чтобы нам диетического ничего не надо. А то одно время только диетические напитки не продавали и даже выбора не давали людям. Здесь у меня такой блендер. Все сюда отправим и все это заблендируем. И
И потом, если понадобится, то мы еще добавим немножко воды тоже туда. Ну, если очень густое пюре получится. Немножко проблендерим и еще добавим туда яблоки. Так, включаю. Так. И туда придется нам немножко добавить воды тоже. Так. Закрываем. Итак, пюре у нас готово. Сейчас это принесем все в кастрюлю. Так, очень хорошо. Сейчас еще чуть-чуть водички добавим. Так. И это теперь отправим на плитку вариться. И, конечно, пускай это варится потихонечку у нас. И как у нас закипит, я попробую на вкусовые качества, надо ли туда еще сахара или нет. А мы приготовим геркулес или овсяные хлопья. И, конечно же, время от времени помешиваем, чтобы ничего не подгорало. Ну, сюда добавляю геркулес, овсяные хлопья на глаз. Так, этого достаточно. Этого достаточно. Немножечко соли для баланса добавляю. И, как я вам сказал, сахар мы проверим, как у нас пюре-то закипит. Если надо, то еще сахар добавим. Забыл включить камеру. Как вы видите, у меня пюре уже яблочно хорошо закипело. Попробовал я на вкусовые качества. Было немножко кисленькое, добавил немножко сахара. Сюда добавил наш геркулес или овсяные хлопья. И пускай потихонечку на маленьком огне так это варится. Если вы делаете просто на соке, а не на пюре, тогда, конечно, побольше овсяных хлопьев или геркулеса добавляйте. Я накрою, пускай на маленьком огне потихонечку так томится, варится до готовности геркулеса или овсяных хлопьев. Итак, теперь пора нарезать салат. Я взял один сельдерей. Так, меленько сейчас порежем. Обратите внимание, в этот салат я лук не добавляю. Добавляю то, что у меня уже приготовлено здесь на столе. И сразу же порежем один томат. И отправляем это в миску. Так. Сюда же добавлю одно авокадо. Я уже вычистил. Так. Я взял салат, уже вымыл. И проверил, чтобы там протеин у нас не был, которого не хочется, или всякой живности. Так. И это отправляем теперь в миску. Здесь у меня 2 вареных яйца. Сейчас я их вычищу. Так. И, конечно, в то же время проверяем, чтобы кашу помешиваем. Так. Для этого салата нам кожа не нужна. Сейчас я кожу снимаю с кусочков курицы. И отделим от костей и очень меленько порежем. Итак, курицу мы порезали мелко. Переносим это мы сейчас все в миску. Так. Сюда добавляем немного майонез, кетчуп. Достаточно. Майонез. Достаточно. Немножко тимьян. Орегано.
тмин, молотый кориандр, молотый белый перец и паприку. И как следует все это перемешаем теперь. Вот так. И дадим где-то часок, полчасика помариноваться таким образом. И тогда начнем формировать наши бутерброды. Итак, теперь пора делать наши бутерброды. Я взял этот хлеб сейчас, эти лепешки. И в этих лепешках мы вернем наши бутерброды. Лепешку. Добавляем наш салат сюда. И заворачиваем. Вот такие бутерброды получаются. И складываем в форму. Берем лепешку, добавляем салат и заворачиваем. Вот такие бутерброды у нас получатся. Ну, вот такой финальный результат получился. Бутерброды с куриным салатом. И сделал кашу здоровья. Это на геркулес или овсяные хлопья с яблочным пюре. Итак, сегодня с вами поделился еще одной идеей, что можно сделать на обед или на ужин. А в моем случае я сделал бутерброды с куриным салатом. И к этому уже я сделал необычный для многих каша здоровья, которая делается на пюре или на соках, на любых. Получилось все обалденно вкусно. Потому что я планировал делать просто салат и подать это на стол. Потом мои пацаны захотели бутерброды. Так что пускай они получатся бутерброды. Я надеюсь, что сегодняшнее видео вам дало какую-то идею сделать то же самое или что-то наподобие такого. Почему бы и нет? А если вы никогда не пробовали геркулесовую или овсяную кашу на соках или на пюре, потому что я знаю, что много в магазинах продаются уже готовые пачки геркулеса или овсяных хлопьев, заливаешь водой, пару минут и каша готова. А вы попробуйте залить горячим соком. Может быть, вам это тоже понравится. На этой ноте я заканчиваю мое видео. Пожелать хочу вам самого наилучшего. Берегите себя, берегите друг друга. Всем крепкого здоровья, всем мирного неба, приятного аппетита и пока-пока.